Ну что, потренируем кулачки и пойдем дальше. Как бы немножко, типа, выпустим пар. А, потому что мы тут остановились. Вон у нас тут монстр припаркован. Где у нас тут монстр? Вот он припаркован монстр. Что-то у него, пока я к нему бежал, у него погасли фары. Да я в свою машину сел, вы что, ребят? Вон, видите, тут разборки какие-то с полицией. Просто. Вы посмотрите. Смотрите, какой театр боевых действий. Ёлки-палки. Дед на палке. Девушку в джинсах тоже повалили. Вот. Смотри, смотри, смотри. Интересно вообще понаблюдать. Дай понаблюдаем. Что дальше-то будет? Так, полиция рванула. Куда она рванула? За кем? Не, ну шедевр, шедевр игра. Что нам показывает, что какая-то жизнь происходит параллельно нам. Так, здесь проедем. Это, конечно, зашибись. Так, ну, давай по не по проторенным путям. А тут что за машина стоит? А это что такое? Что за машина? Стоп, стоп, ребята. Она что, пулями изрешечена? А как она сюда попала? Как она сюда попала, ребят? Только сесть можно? Сесть можно. Так, все, все, вылезай. Подожди, а вы помните, она с включенными фарами стояла? Она включила фары, когда я в нее сел. Ну, в общем, интересно. Может, она... По-видимому, она с дороги слетела, да? Наверное. Пока мы подъезжали. Стоп, стоп. Да, вот, слушайте, вот идеальное точило для лазания по горам. Я надеюсь, она, конечно, не переворачивается, ребятки. Стоп, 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 тут обрыв. Потихоньку поедем. Так, что-то буковка П у нас куда-то уплыла. Не в ту сторону. Не, тихо, не в ту сторону. Давай, давай, полезем по горе. У меня муха на экран села. Вообще сволочь такая, блин. Так. Так. Что тут? Тут тоже обрыв. Тут тоже обрыв. А как нам спуститься-то? Аккуратно, аккуратно. Аккуратно, ребятки. Хорошо. Но она довольно устойчивая, смотри. Видели? Давай, давай, лезь, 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 мужик. Стоп, стоп, стоп. Да, смотри, я так покрышки сожгу. Нет, все-таки даже и монстр тут бессилен. Ну ладно, давай немножко вот так сделаем. Немножко пойдем как бы... помягче, не будем так сильно настаивать. Деревья валят он неплохо.